Привет, друзья! Рада вас видеть на канале «Советы для дома». Муравьи на участке– это вечная дилемма. С одной стороны, они рыхлят почву, с другой – разводят тлю и превращают грядки в мегаполис. Если вы решили, что пора это прекращать, сейчас расскажу несколько способов, как избавиться от муравьев. Эти способы хороши, если вы не хотите использовать тяжелую химию рядом с овощами, при этом они простые, и вы легко сможете их повторить. Начнем с самого простого и довольно распространенного способа. Это манка. Есть версия, что муравьи съедают манку, она разбухает внутри, они погибают. На самом деле это не совсем так, но что действительно может сделать манка, это набухнуть внутри гнезда, слежаться и забить все ходы. Способ абсолютно безвредный, поэтому советую начать борьбу с муравьями именно с него. Рассыпьте сухую манку на муравейник, по дорожкам и смотрите, как будут вести себя насекомые. Вот так у меня выглядит муравейник на следующий день. Как видите, количество муравьев значительно уменьшилось. Если в вашем случае манка не помогла, то переходим ко второму способу. Это кипяток. Кипяток – это тоже простой и мгновенный способ борьбы с муравьями. Но важно понимать, как именно он работает и в чем его ограничения. Кипяток буквально сваривает муравьев, он разрушает их ткани и органы. Те, на кого попала вода, погибают сразу. Кипяток затапливает муравейник и уничтожает личинки и яйца, которые есть внутри. Еще очень важно, что горячая вода проходит вглубь почвы и достигает внутренних уровней гнезда. Это большой плюс, потому что муравьи живут не только на поверхности, но матка часто находится глубоко, и кипяток может до нее не дойти. Поэтому через некоторое время вы снова можете заметить муравьев на старом месте. В этом случае просто повторите процедуру. Чтобы был эффект, лейте кипяток прямо в муравейник, перед этим его лучше немного раскопать. Используйте от 2 до 5 литров воды. И лучше все делать вечером, когда муравьи внутри. Обращаю ваше внимание на очень важный момент. Кипяток для участка не подходит. Он может испортить почву и растения, поэтому нельзя этим способом избавляться от муравьев, если они поселились на грядках или рядом с корнями растений. На следующий день после кипятка в радиусе метра вокруг муравейников очень много трупиков, так что смело можно говорить, что этот способ рабочий. Раз уж заговорили за грядки, то давайте расскажу способ, который можно здесь использовать. Один из самых простых и рабочих – это горчица. Причем она не просто отпугивает, а может заставить колонию уйти полностью. Давайте разбираться. Горчичный порошок содержит эфирные масла и жгучие вещества. Они раздражают лапки и усики, мешают ориентироваться по запаховым дорожкам. Муравьи буквально теряются и не могут нормально передвигаться. То есть горчица создает неподходящую, раздражающую, агрессивную среду, и муравьи начинают искать новое место. Возьмите горчичный порошок и щедро посыпьте муравейник, дорожки и вокруг растений. Горчицу не жалейте, слой должен быть заметный. Важный момент. После дождя эффект почти исчезает, поэтому горчицу нужно обновлять. Уже через 1-2 дня вы заметите, что муравьи начнут уходить. Еще можно пролить гнездо горчичным раствором. На 1 литр воды добавьте 4 столовые ложки горчичного порошка, хорошо перемешайте и залейте в муравейник. Раствор проникает глубже, чем сухой порошок. Плюсы горчичного способа в борьбе с муравьями в простоте, но она не убивает муравьев, они просто уходят в другое место. Поэтому способ с горчицей нужно комбинировать с чем-то еще, что будет именно уничтожать муравьев. Для этого нам понадобится борная кислота,
1 чайная ложка, 1 чайная ложка сахара и немного воды. Размешайте все до состояния густого сиропа и разлейте в крышечки. Борная кислота работает как кишечный яд. Муравьи не сразу погибают, они успевают донести приманку в гнездо, там заражают других, включая матку, и в итоге вымирает вся колония, а не только разведчики. Поставить крышечки нужно возле муравейника и вдоль дорожек. Если вы заметили муравьев дома, например, возле порога или рядом с мусорным ведром, тоже можете поставить там крышечки. Только будьте внимательны, дети и домашние животные не должны контактировать с таким раствором. Первые результаты вы увидите через 1-2 дня, а совсем исчезнуть муравьи должны через неделю. Не делайте раствор сильно концентрированным, а то муравьи сразу погибнут и не донесут яд в гнездо. Ну и тяжелая артиллерия – это гранулы от муравьев, они действуют не сразу. Муравей заносит гранулы в гнездо, заражается сам, заражает других, и в конце концов все муравьи и сама матка погибают. Какой способ использовать, чтобы избавиться от муравьев, решать вам. Я бы начала с простых и переходила бы к более сложным. В комментариях делитесь своими вариантами, как вы избавлялись от муравьев и что сработало именно в вашем случае. Если советы вам понравились, ставьте лайк под видео и подписывайтесь на мой канал, у меня много полезной информации. Всем спасибо за просмотр, до встречи в следующем видео.